Торговая кухня. Трейдинг можно сравнить с приготовлением любимого блюда, где каждый этап требует внимания и точности. Например, выбор рецепта или же аналогично анализ рынка. Начинайте с анализа рынка. Выбирайте активы и тренды, и правильный же выбор – это залог успеха. Следующий этап – подготовка. Готовите ингредиенты. Планируйте стратегию, устанавливайте уровни входа и выхода, ну а также четкое планирование, как вы знаете, это ключ к успеху. Далее приготовление, то есть исполнение сделки. Начинайте готовить, соблюдая все детали. В трейдинге это исполнение сделки по заранее разработанному плану. Контроль процесса или же мониторинг позиции. Здесь вы уже следите за процессом, чтобы избежать ошибок. В трейдинге важно контролировать все позиции и быть очень гибким. Ну а затем идет подача, то есть закрытие сделки. Закрытие сделки – это подача уже готового блюда. Важно сделать это в нужный момент для максимальной прибыли. После трапезы вы оцениваете блюдо, анализируете результаты сделок, чтобы улучшить свои навыки. Таким образом, трейдинг – это искусство, требующее терпения и навыков. Следуя стратегии так же тщательно, как вы готовите, вы добьетесь успеха.